это праворульная. Вот впереди стоит. А, вот это? Да. Блядь. Вот это пиздец. Вот что значит ехать со второго ряда. Над родною страной солнышко встает, а российский мужик пьяный уж орет. Наплевать на колхоз, и на завод. Блин, при мне авария произошла, еще одна. Так, что говорите, нужно подождать? Заебись, блядь, все. Ой, вот куда это едет? Он там козырек стоял. Это же он стоял. Да? Он живой или нет? Столычка, слай будешь, Лёш, тормози его, Лёш, он поехал пиздюк. А он остановится. Доброе утро, российские летчики. Пройдет экстренное медицинское обследование в США. Константин Ярошенко, который отбывает срок в американской тюрьме, будет приведен в больницу. Ранее российские дипломаты вмешались в судьбу нашего соотечественника. Накануне Ярошенко обратился к властям за помощью и сказал о том, что американские власти отказывают ему. Пытаться, блядь, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что это всем... Да ёб твою мать!
прозвище Очкарик по-любому лучше, чем Жиробас. Вот здесь говорю? И дальше, вот, следующий, вот где москвич, вот. Прижимайся, да, включай, прижимайся. Никто там все вступает, жми сюда, чуть-чуть сюда. Вот прижмись ты сюда чуть-чуть, да. Да, пропусти вот эту москвичонку, да. Сейчас, блядь, пизданешь, точно. Сказала, надо было там ехать.